система токсинами паразитов, и эти токсины буквально наводняют лимфатическую систему. Чтобы лимфатической системе это все из себя выгрузить, это можно сделать через слизистую носа, через бронхи легкие, да, через, матку влагалище. Поэтому дети, у которых, в общем, практически только верхние дыхательные пути, у них начинаются вот эти вот ОРВИ, кашли, сопли, вот эта слизь начинает выходить. Пугаться этого не нужно. Но и, как бы сказать, активно делать антипаразитарку в этот момент тоже не нужно. То есть надо дать ребенку возможность